Салам алейкум всем. Kia Carnival, дизелек. Экологические нормы, Евро 6. Застучал движок. Но при этом в застученном двигателе вот такая вот чистота глушителей. То есть, чтобы вы понимали, до этого никто его не тер, не протирал. Вот белая тряпка. Пожалуйста, чисто все. Кто говорил, что дизель окружающую среду портит? Все блестит. Вот вам и Евро 6.